Этому сложно поверить, но мы в Туркестане. И мы сюда приехали не только потому, что мы хотели, но нас еще и пригласили. Я точно не уверен, но кажется, мы заехали в город Туркестан. С правой стороны какие-то сады. Молодые, ну, только посадили деревья. На въезде ограничение скорости 60 км в час. 3 полосы в одну сторону. Получается 6 полос на въезде. Справа реально огромный парк будет, видимо. Может быть, дендрарий, что-то в этом роде. Но знака, то, что мы заехали в город Туркестан, не было. На въезде в город очень много многоэтажек. Такого раньше не было. Идет колоссальная стройка просто. С правой стороны, с левой стороны от дороги. И молодцы, что сразу сделали 6 полос. Также есть тротуар, освещение. С правой стороны реально очень большой парк будет. Очень много молодых саженцев. Не знаю, откуда они столько воды возьмут, конечно. Реально вот сейчас похоже, знаете, кадры, как я видел рекламные кадры города Дубай. И что-то такое тоже. Смешанные чувства такие. Везде висят сергеки на каждом перекрестке. Не знаю, работают или нет. Вот тут вот раскопали полностью тротуар. Будут класть плитку, видимо. Справа какое-то здание. Очень красивое. Не знаю, похоже на музей или, не знаю, ресторан, может быть. Так. С левой стороны тоже какая-то парковую зону проехали. Вижу колесо обозрения сдалека. Интересно, сколько здесь будут стоить квартиры. Также чем-то Туркестан напоминает Астану, когда она начала только строиться. Вот 15-й маршрут, автобус бело-оранжевый. Спереди еще один идет автобус, 14-й маршрут. С правой стороны тоже что-то такое строится мощное, похоже на мечеть вон там. Да, это, кажется, мечеть будет. У него уже подняли 2 минарета ему. И еще 2 вон там поднимают. Вот такие вот автобусы. Туркестан написано. Едем дальше. Какая-то развязка впереди сейчас будет. С правой стороны там мощный такой памятник, монумент на лошади. Не подскажу точно, кто там, чей памятник. Если кто-то знает, напишите об этом. Так, проезжаем вот такой вот под мостом на въезде в город. Или мы уже заехали, точнее. Видимо, справа здесь будет заправка. Слева уже парковая зона началась. Вон там вот маленькое колесо обозрения, парковая зона, молодые деревья. Пока что тени нету. Дневное время не погуляешь особо. На улице плюс 25 жары. Справа еще одна парковая зона. Очень много зелени будет. Очень много деревьев посадили. Надеюсь, они найдут столько воды, чтобы обеспечить эти деревья водой. Прикольные остановки, кстати говоря, видели? Вот тут вот справа вот такие дома построили. Видимо, в них уже люди живут. Они тоже, кстати говоря, новые. Вот такое еще есть сооружение. Гранд Вилла. И рядом с ним, вдоль дороги, можно сказать, большой парк, сквер. Он просто гигантский. Мы все вот только едем, заезжаем, можно сказать, в центр города. А он вдоль дороги просто тянется и тянется. Пешеходные переходы. Очень симпатично сделали велодорожки. Смотрите, вон там розовым цветом. Мы еще по ним походим, посмотрим, поездим. Проехали отделение Халкбанка. Какое-то вот госучреждение здесь. Хан Шахар Салтанат Сарайы. Ресторан. По ту сторону дороги вижу тоже дома, жилой сектор. Тоже сквер. По ту сторону тоже деревья посадили. Как видите, парковая зона не заканчивается. Она просто идет вдоль дороги. Слева здание КМФ. Также проезжаем небольшую мечеть. Есть также туристические указатели, то есть куда ехать в сторону мавзолея, где находится. Вот здесь вот
Туран, Дамхана. Еще один перекресток. Кстати говоря, с правой стороны это, оказывается, у нас автобусная линия. Такого я даже, если честно, в Шымкенте не видел. Видимо, здесь решили такое сделать. В Туркестане я был последний раз в 2017 году, и он выглядел совсем по-другому. И на въезде, кстати говоря, была отчетливая такая стелла с надписью большой такой «Туркестан». Видимо, они ее демонтировали. Жаль, конечно. Я ожидал ее сейчас увидеть, если честно. Проезжаем Нурлы-Жол, Кишине, Зета, мебель. Вот тут вот еще такое здание. Түркістан области жастар орталығы, Сириус, Магнум проезжаем, отделение Нуротана. Ого, какой большой, смотрите, это Риксос совместно с Магнумом, кинопарком Эврика. Прикольно сделали, слушайте, смотрите, какое здание. Это вот на въезде в Туркестан со стороны Шымкента. Вон там вижу большой флагшток. С правой и с левой стороны вдоль дороги по Туркестану также до сих пор тянется эта парковая зона. Она просто нереально огромная. Я даже не знаю, получится ли у нас пройти ее пешком. Деревьев, как видите, высоких очень мало, так что тени не так много, и все вот прячутся на остановке. Ну, конечно, совсем не узнать город Туркестан. С левой стороны, смотрите, еще идет благоустройство парка. Видимо, тоже будет парковая зона. Проезжаем университет Қожа Ахмет Яссауи. Да, имени Қожа Ахмет Яссауи проезжаем университет. Международный казах-турк. Там вот Ктабхана. Такая, кажется, новое здание библиотеки. А вот и появились, видимо, старые деревья, которые ранее были на территории университета. Как видите, они большие, и под ними как бы есть тенек. И там, наверное, тоже можно погулять. Реально на каждом перекрестке висят камеры Сергек. Здесь вот слева Рахмет Боулинг, Нурай Фастфуд, Нурай Маркет, Арзан Фарм, Адиль, Аруна, Сулпак, Дастархан. Этого всего я вообще не помню, если честно. Видимо, все же все, с нуля все построили. Казтрансгаз, здесь здание вот есть. Так, некоторые светофоры почему-то не работают. Может быть, еще не включили. Вот остановка Дастархан проехали. Так, едем дальше. Так, с левой стороны я, кажется, вон там вижу караван-сарай. Тот самый популярный, нашумевший. Но мне так кажется, он очень похож. Написано еще шоу-арена. С правой стороны вот такой вот есть. Так, вот знаки какие-то были. Видимо, сейчас будет кольцевое движение. Вот Керуен-Сарай, точнее, остановка Керуен-Сарай. И слева, я так понимаю, это и есть то самое место. Парковка полная, народу тьма там просто. Но мы сюда тоже обязательно придем, конечно. Так, дальше. Хостел Караван. Или отель даже был, кажется. Слева, а вот и пошла слева новая стройка. Парковочная зона просто огромная. Можно сказать, с нуля строят весь город. Вот новый город, можно сказать, с нуля строят. Просто еще не все достроили, конечно. Идут ремонтные работы там. Так, проехали еще Royal Grand Hotel здесь, вдоль дороги. Едем дальше, в сторону Мавзолея. Парковая зона все так же не заканчивается. Она длится вдоль дороги. Почему-то местами, видать, асфальт просел, что ли. И есть такие нехорошие, так скажем, волны на дороге. Так, уже подъезжаем к нашему отелю. Я вижу его вот с левой стороны, вот он. Вон там вот наш отель. Здесь есть разрыв.
Отлично. Так, вот заехали в сторону нашего отеля. Тут также еще есть некие сараи есть. А там вот написано Hampton by Hilton. Нам как раз туда и надо. Вот тоже приехал микроавтобус, видимо, с туристами. Вот мы подъехали к отелю. Сейчас найдем место, оставим машину. Hampton by Hilton. Вот мы и на месте. Вот мы и здесь, на месте. Так, уже прошли этап ресепшена. Получили вот такие две карты. 335 номер. Так. Куда? А, в другую сторону. Так. 335 номер. Ух ты, прикольно, смотрите. Типа почистили, никто не заходил. Так, открываем и... О, ага. Я думал, сейчас она отрежется. Опа, она, смотрите, ну, как бы мы бронировали с ребенком, и нам даже дали вот такую кроватку отдельную. Оскар, слышь, для тебя кроватку дали. И вот такой вот номер. Такие тона прям приятные, очень написано Туркестан Сити. Сейчас посмотрим, какой вид из окна. Вот такая огромная плазма. Классно смотрится. Так, вот такое вот приветственное письмо. Вот, уважаемый Алимбек Улан. Дали шоколадочки. Классно, да? Также есть приветственная вода. Набор там. О, вот и свет. Вот такой вот. Ух ты. Душ. Умывальник. Туалет. Такая вот фотография. Номера не для курящих. И в номере вообще не пахнет то, что здесь курили когда-либо. Смотрите, как сделали классно. Вот так должно быть везде просто. Вот две розетки, еще две USB, чтобы... Ну, то есть в современное время это очень необходимо, потому что у нас очень много гаджетов. Также у кровати то же самое. Смотрите, розетка и две USB-шки. Классно. А здесь у нас... Так, посмотрим, куда у нас выход. Так. Так, есть сетка. Ее немножко убрали. Ну, наверное, позже поставить можно. Вон там, с правой стороны, караван-сарай. Ну, немножко не видно, но как бы не завидуем, мы сюда приехали из окна. Но есть купол. Вот купол. Зато у нас вид на купол. Оказывается, на входе, на ресепшене нам дали еще вот такие маски. Дали их супруги. Вот такие вот брендированные. Две маски. Вот столько стоят услуги прачечной. Смотрите, что еще нашел. Вот тут, короче, вот нарисован сейф. Вот так тянешь, и тут сейф. Вот. А здесь, оказывается, вот нарисован фен. Только тянешь, и тут фен лежит. Так, дальше смотрим. Тут нарисованы, ну, напитки, типа, видимо, холодильник. Да, так и есть. Смотрите, холодильник. Закрываем. А здесь написано your stuff, то есть, типа, твои вещи. И вот сюда смотришь. Ага, здесь, оказывается, утюг есть. Даже вот настолько здесь чистят. Еще нашел вот такие салфетки. Кондиционера отдельного номера нет. Есть вот такая вот общая система кондиционирования. Пока смотрел номер, насчитал, получается, 7 розеток и 6 USB зарядок. Так что можно зарядить все гаджеты сразу. Вот, оказывается, сам караван-сарай. Совсем близко. Мы живем на 3-м этаже. Вот так выглядит коридор 3-го этажа. Наша банда. Мелкий, ты где? Такой вот ресепшн.
Конференц-зал. Точнее, раскладного дивана цена будет. Фитнес-зал находится на втором этаже. Сегодня первый день, как мы в Туркестане. Если говорить про автодорогу Алматы-Туркестан, то она в целом в неплохом состоянии. И в Алматинской части, то есть в Алматинской области, еще идет ремонт дорог. А также Жамбылская область закончена, а Туркестанская там осталось буквально чуть-чуть. Но про это тоже, кстати говоря, будет отдельное видео про дорогу. А так, вот такая вот информация. На данный момент мы находимся в городе Туркестан. Это Туркестанская область. Буквально примерно километров 200 от города Шымкент. Сегодня ужинаем тут. Со второго этажа ресторана Топ-Тобе. Вон там получается мечеть, а вот с этой стороны вот мавзолей Ходжа Ахмед Исави. Вот так вот все выглядит на втором этаже. Курдак. Хэмптон бай Хилтон. Вот и уже вечер. Солнце ушло в закат, как говорится. И вышли гулять. Температура вообще отличная. Погода шикарная. Ветерок такой тепленький. Вон там уже луна вышла. Это вот здание Хэмптона. Кстати говоря, нам тут объяснили, что Хэмптон, оказывается, это вообще отели. Мировые отели. Трехзвездочный. Получается, здесь в отеле есть тренажерный зал только. И подается завтрак. Сколько здесь деревьев посадили-то, а? И как полили от души. Да, такого здесь раньше не было. Это вот прям, можно сказать, перед мавзолеем. Мавзолей вон в той стороне. Так, пока ничего не забыл и начинаю кое-что вспоминать. Вот по этой улице раньше со стороны Шымкента можно было приехать сюда. Вот так улица уходила туда. И вот здесь, я помню, раньше была парковка. Здесь не помню, что было. И вот тут, получается, начинался сквер. И в ту сторону был мавзолей. Мавзолей вон там на месте. Вот тут был сквер совсем другой. Он был простой, без фонтана, без ничего вообще, без особых даже деревьев. А вот здесь была кафешка, я помню. И тоже была парковка. Здесь был заезд на парковку. Здесь парковались тоже микроавтобусы. Была кафешка, туалет. Продавались сувениры. Как видите, это все снесли. Были еще какие-то стены. Вот этого, ну, здания, конечно, не было. Все по-новому отстроили. А за кафешкой вроде как был жилой сектор. Вот. И как, смотрите, сейчас все это выглядит. Но тут все же оставили вот это старое здание, которое представляет, видать, историческую ценность. Так. Это Саттар Ерубаев атындагы Адеби Мәдени музее. Вот такое вот здание. Был здесь в Туркестане 3 года назад, я, наверное, уже ранее говорил. И как же тут все изменилось-то? Появилась вот такая еще карта. Кажется, наподобие такой карты раньше что-то было. Смотрите, как тут все отстроили, а? Не узнать. Куча фонтанов, куча воды просто сделали, чтобы здесь все это, так скажем, все эти земли охлаждать. Потому что в летнее время здесь очень жарко. И смотрите, какое здание построил, не знаю, ну, сам себе, наверное, акимат города Туркестан. Вот, Туркестан қаласының әкімдігі вот в этом здании сидит. Мощная, да? И справа, кстати говоря, вон тут пирамида, там написано полиция. Пункт полиции, видать. Наткнулись на такую вот карту.
со старинными названиями. О, красиво, конечно, сделали. Акимат смотрится бесспорно мощно. Можно сказать, что живем меньше, чем в 5 минутах ходьбы от мавзолея. Интересно, что находится в этом здании. Похоже на какой-то небольшой амфитеатр, что ли. Здесь тоже, видимо, какой-то фонтан. Вот такие вот кувшинки есть. Красиво, конечно, сделали. Думаю, про город Туркестан также будет несколько выпусков. Пока не знаю точно сколько, но это, наверное, точно первый выпуск. В Туркестане тоже запускают вот такие велосипеды. Я так понимаю, их уже запустили. О, даже будут вот такие фонтанчики, чтобы попить воды. Но их только, видимо, поставили, они еще замотаны, не распаковали. Мы идем дальше. Там в конце есть гостиница Евразия. В это сложно поверить, но так и получилось. Мы изначально планировали приехать с Алматы в Туркестан. По пути хотели заехать еще в несколько городов. И когда ехали уже в Туркестан, думали остановиться тоже в Хэмптоне. И представляете, они сами нам пишут и говорят: приглашаем вас в Туркестан и будем рады принять вас как гостей в нашем отеле. И, конечно же, мы не могли отказаться от такого супер крутого приглашения, и мы здесь. Эх, сегодня этот фонтан не работает. Может быть, получится застать завтра. А здесь вот за этой парящей чашкой идет еще стройка, вон там заборы. Не знаю, что там будут строить, но точно что-то будет. А там, кажется, есть вот туалет, то есть общественный туалет. Вот. Очень много детей на улице, все гуляют, фотографируются. Тайна раскрыта. Теперь все знают, как это выглядит вообще на самом деле. Как говорится, хочешь спрятать, прячь на самом видном месте. А вообще получилось интересно. Мы тут ездили, получается, снимали по пути Мерке, заезжали в Тарас. Также будет много выпусков про город Шымкент. И как бы ребята с маркетингового отдела Хэмптона увидели, что мы тут катаемся вблизи Туркестана, и решили нас пригласить. И можно сказать, что мы оказались тут в небольшом блок-туре, который посвящен самому отелю и, конечно же, этому чудесному городу Туркестану. Но Туркестан, конечно, не узнать, если честно. Столько новых мест, фонтанов, преображения, газонов, просто деревьев. Столько всего, даже не знаю, сколько сюда, конечно, денег
вбухали, вложили. Но я думаю, как бы местное население очень даже этому рады. И еще один фонтан. Тоже, видимо, еще не запустили. А здесь вот слева есть даже качели. Видите, как много здесь еще фонарей на улице. Тоже поставили кнопки SOS здесь. И здесь вот большой, огромный здесь экран. Сперва я подумал, что вот это, ну, типа велодорожка, оказывается, это дорожка для автобуса. Видимо, будет по вот этой аллее, огромная, она длинная, будет курсировать какой-то небольшой автобус и возить всех желающих, потому что она реально огромная. Так, здесь Дарбаза Кахпа. Огромная такая стена и ворота. Тут еще ель на входе. И вот мы сейчас подходим к воротам. Автоматика сама открывается, вообще круто. Так, здесь вот есть такая информация, можно остановить видео и почитать. А здесь просто огромная территория фонарей. Просто тьма фонарей и газон. Смотрится волшебно. И так вот по вот этой тропинке мы попадаем к мавзолею Хожа Ахмеда Исави. Продолжаем идти. Просто, я думаю, сюда нужно приехать обязательно. Это нужно увидеть своими глазами. Тут реально можно насладиться прогулкой вечерней, в особенности. Вот почти дошли до мавзолея. Мавзолей в вечернее время выглядит вот так. Вот такая вот мозаика на стенах. Говорят, какие-то свои родные, какие-то после реставрации. Вот так вот выглядит. Вот так вот выглядит парадная часть. Вот такая еще есть площадь с фонтанами, вот такими прикольными деревьями. Ух ты, прикольно. Здесь есть кофе-бум, вон там кофе-бум. Здесь вон на том здании написано Улу Дала Ели Орталығы. И также напротив него здесь есть вот Туркестан, там визит-центр. Мы завтра погуляем в дневное время и посмотрим, как это все выглядит днем. Так, продолжаем идти дальше. Посмотрим, что еще есть по возможности. International University of Tourism and Hospitality. Вот так вот, ребята. Так что здесь можно обучиться туризму и гостеприимству. Вот так выглядит вход в университет. Мощно. Вот это в темноте здание. Кто-то сегодня говорил, что это музей будет. Или уже есть. Сейчас я ничего не вижу, потому что света нету. Завтра, может быть, посмотрим поближе, что за здание. А так вот у нас сколько здесь цветов здесь растет. Красота, конечно. А за зданием университета есть вон там здание библиотеки. Написано Фараб Library. Видимо, это библиотека имени Аль-Фараби. Очень красивое здание библиотеки.
Тут еще также и на лошадях вот катают. Уже подошли к какой-то дороге. Здесь светофор. И там написано Сикарлы Сервен. Ой, Сикарлы Кирвен, извиняюсь. А здесь вот есть заведение через дорогу. Воу-Плов называется. А вот и то самое здание в виде яйца, которое, кстати говоря, недавно хайповал в интернете тем, что его вот эти наружную часть, получается, выдувало ветром, и они разлетались, вот эти плитки. Вот тут вот слева заведение Воу-Плов. Кстати говоря, в Туркестане зеленые, как это сказать, короче, карантин зеленый. В плане здесь все работает допоздна, не как в Шымкенте. А вот впереди мы видим Сикарлы Кирвен. А это вот, видимо, сам вход в этот Алтын Самұрық. Кстати говоря, вон там слева, оказывается, еще Global Coffee. Сикарлы Кирвен Family Entertainment Center. А вот и что-то вроде конечной точки. Здесь вот типа корабль, и здесь должен быть фонтан. Вон там вот фотосессия проходит. Некие сараи, и там слева еще одно здание в ночное время. Вечернее время перед нашим отелем. Время скинуть весь материал на жесткий диск и зарядить аппаратуру. На букинге нашел вот такие вот цены. Это на двоих взрослых вместе с ребенком плюс завтрак. Это на одну ночь. Также нашел вот такую цену на их официальном сайте hampton.com. Также я ранее мониторил цены именно в этом отеле. Они в зимний период стоили от 20 тысяч тенге. Представляете, на двоих взрослых. Сейчас, конечно, начинается потихоньку туристический сезон, ну и, соответственно, цены растут. Сказали, вроде как сейчас максимальная цена была где-то около 37 тысяч тенге за сутки проживания. Все же, конечно, зависит от загрузки отеля. Думаю, можно сказать, что первый выпуск из города Туркестан подошел к концу. Всем спасибо, до скорой встречи и пока-пока. Увидимся в следующем выпуске из города Туркестан. Сегодня 25 апреля 2021 год.